Ну что ж, на самое днище в поисках затерянного ковчега, переместившись в свое новое более прочное тело, Саймон и Кэтрин спустятся на подъемнике в бездну, где надо найти затерянный ковчег. Прям как сказка какая-то. Но деваться некуда. Я помню, нам не сюда, но прогуляться все-таки хочется. Вау. Хороший лифт, мне нравится. Прыгнул и сразу спустился с конца. Какая она злая. Она думает, что я убил того Саймона, который остался сидеть в кресле. Не тот-то был, я к нему еще вернусь. Пассажиры, стоп. Так, что мне нажать-то нужно? У меня один пассажир. И спуск. А теперь поедем кататься. Так, куда?
куда бы не сесть? Давай сюда, мы сядем. Вот. В самый раз. Ну что, поехали? Кэтрин? Или я что-то нажать еще должен? Наверное, что-то где-то еще я забыл нажать, да? Или погоди-ка. Не-не-не, я не сюда хотел сесть. Вот это место как раз прошло. Подожди, я эту хрень должен пускать. Слушай, у меня ноги есть. Классный костюмчик. Мне нравится. А, вот, блин, ручай. Я готов, поехали. Ну, давай же. Да что такое? Какой пассажир? А чё? Все. Почему два пассажира? Один пассажир. Я кто-то с нами еще хотел покататься. It's dumb luck, right? That I woke up in the right body. It's a redundant copy. I'll never experience my journey, the full journey. He wouldn't understand. How could he? I couldn't do it, and you knew it. You were right in trying to hide it from me. Only wish you'd done a better job. I basically flipped a coin, and if I had called the wrong side, I'd be rotting away at Omicron. I mean, there's nowhere to know, right? You didn't hit the make sure Simon wakes up in the right body switch, did you? Not that you would know. I mean, he would still claim to be the right Simon. Christ! This is awful! We did an awful fucking thing! And you wouldn't mind? Why would you? How could you know that it's not me, the me that I am, the same that I've always been? Let me say something. I don't want to think. Please. I don't know what to say. I don't want to upset you. Say anything. When I was little, I used to climb the stairs all the way to the top of the building. And I can still feel how I had to, you know, tuck my arm so I could push the heavy steel door open. Well, the first time that I dared go up there, I stepped out onto the roof and watched the smog rise and fall over Taipei. I got all the way up to the corner ledge and, you know, I felt the warm wind in my hair and the sun was setting and the streets below were shadowed by the tall buildings. The people pushing through the crowd flowed like paint from an artist's brush. Street food vendors filled the air with aromas of all my favorite foods. For a brief moment, I felt connected to the world in a way that I never had before. It was the most profound feeling of comfort and sense of belonging I could ever hope for. I really never felt the same way again, but I went up to the roof many times after. I'm not religious, but I can see why people would be. The privilege of being makes a strong case, at least every once in a while. Do you still feel that sense of awe? Even like this? Things are different, but we're still here. What's the point of going on? Everyone's gone. All the people still left are digital copies trapped in computers at the bottom of the sea. We'll never be able to rebuild or reclaim what we were. Are you really so unhappy being what you are, or is this about the man who went for a scan 100 years ago? Both, I guess. When I was back in Toronto, even the worst case, the darkest futures I could predict, they at least included my previous life somehow. I feel so uprooted. There's nothing here that I recognize, nothing that makes me feel like I belong. Even if we make it to the Ark, would it be any different? Still be alone. No friends. No family. You could make new friends. I'm sure everyone would like to know the time traveler. If not, you still have... Catherine? Kath? Hello, Catherine. What happened? Зашибись.
зашибись, покатались, называется. Приехали. Найс. Оу. Подводные светящиеся штучки. Привет. Ого, сколько вас тут? Красиво. Мне нравится. Главное упасть вниз, иначе мы будем снижаться, спускаться слишком быстро. У нас раздает давление. Так, с этой стороны удобно. Hey, I know it's not much, but why have we stopped moving? The power blacked out for a moment. Think it could be the atmospheric pressure. It's pushing pretty hard, really testing the limits of my suit. Don't worry, it should hold. Comforting. It will hold. Хорошо. Никакая лестница не нужна. Можно так спускаться. Does time freeze when you're not powered? Time freezes a minute when you're not powered. What's the difference? I don't feel like I'm being held back or hindered. And I don't have the opportunity to reflect on the time I'm missing. It's simply missing. Sounds like sleeping without the dreaming. Yes, but generally you anticipate when you're about to sleep, and there's a natural continuation since we tend to wake up where we went to sleep. My experience is more like an ever-changing moment that never really seems to find closure. Sounds kind of like a movie being edited live. I suppose so. I guess it sounds exciting, but it really keeps me activated to the point of exhaustion. It's rough. Could be worse. Could be a time traveler stuck in a body made from black goo. That'd be the worst. Что, мать вашу, было такое? Прокатились, блин, с ветерком. Oh, good, you're back. What happened? Something dropped onto the cage. Knocks you right out. It spoke to me. Looked like a man, one of WoW's creatures. It just stared at you for a moment, then threw itself down the abyss. Said it would make preparations. I don't like the sound of that. It was very strange. I thought it was gonna kill you for sure. Glad it didn't. Yeah, me too. Looks like we're closing in on the ocean floor. Good, not sure the climber could take it much longer. Okay, so this is the Omega Sector. It's about an acre of the abyssal plan used by Pathos 2. I expect we'll have to do some walking before we reach town. You haven't been here before? Not in a way that'll help us. Right, the other you has been here. We're following your old footsteps, Kat. When I had footsteps. You could still be down here somewhere, technically. Don't remind me, freaks me out. Alright, let's head for town and find that arc. Ну, покруто встретить тебя здесь, Кэтрин. Прибыли. Тут довольно грязно. Ладно. Пойдем, Кэтрин. Помни ту номер. Версии 2.5. Вот она говорит. Лифт на пределе, вся фигня.
Оно должно быть отсюда, они по-нормальному спускались. Постоянно. Как это на пределе? Должен все это выдерживать? Как костюм, так и лифт. На пределе, блин. Чушь какая-то. Ошибка чего? Необходима связь с Лумар. А Лумар вышел из строя, так что связи не будет. Что у нас тут? Понятно. Небезопасная зона. Стойте ближе к освещению. Хорошо. Не поддается. Журнал СПС. Прибытие. Джулия Дальс. Сбор голосов и досмотр. Отправка. Джулия Дали, Ричард. Ну и все сделано. Так, прибытие. Алан Уоллек. Джулия Даль. Эвакуация станции Тау. Управление не выполнено. Прибытие. Николай Ивашкин, Джаспер Хилл. Кэтрин Чулок. Кэтрин прибыла сюда. Йен Педерсон. Доставка ковчега на станцию Фи. Отправка Алла Волга удалена. Что это может значить? Легально приехал, такой расписался и пошел. В цифровом этом каким журнале. Ладно, один момент, и мы вернем. Так, ну что ж, можно продолжать. Что-то полезное, что-то интереснее. Ну-ка. Не работает. Если такие давления, то мне задавать какая-то специальная аппаратура. Как она все это тут выдерживает, да, снято ваше? Тао? Come in, Тао. Please answer, Тао. Let's move out. We'll try the next one. Опять эти светящиеся штуки. Что здесь? Так, я включил свет какой-то. Да, что-то у нас тут все работало. Инструменты были. Добрался, да? Warning. Что-то там warning. Какая-то fouting activity. Strong thorax. Inspect. Короче. Течение какие-то силы. То ли еще что-то, я не понимаю. Что, опять у вас игра? Опять громко? Ладно. Ладно. Да это я опять тихо говорю. Плюс. Сделаем ее чуть тише. Ладно. Во имя ушей Дэймона. У нас хорошо. Если все громко, все так же громко, сделаю еще тише. Ты только скажи. Что тут у нас, а? О, чья-то голова. Прекрасно. Our future depends on it. Calm down. Let's just follow the path. If I die, I
need you to tell Julia Dahl that the WOW is out of control. She needs to get to Sarang. He'll know what to do. Roz, you can tell him yourself. We just need to pick up the pace, okay? Glass! We lost the path! We need to go back! I know where to go. Come on! It's over there! The light is over there! Final push, Roz. Almost there, we just... Зашибись. Идешь такой спокойно, все хорошо, такое вроде освещение рядышком. И все, и нет тебя. Его реально разорвало на части. Прям вообще порван. В щепки. Чего? Блин, да ну нахер такое счастье. Так, что здесь у нас такое, а? Дайте мне свет. Валим, валим отсюда, нахер. Когда дела идут хорошо, это хорошо. Что там сейчас на твоем канале у нас? Крутись. Вау. Привет, штука-дрюк. Видимо, она и порвала этого парня. Ну нахер. Что здесь нужно делать? Опищ. Хрень, там уже мало заданий. Короче, тут они что-то наблюдали. Наблюдение 134 использовалось. Приманка, ля-ля, тополя. Плащеношная акула. Одна из редких акул приблизилась к светящейся приманке. Обошла приманку и съела сушеного кальмара. Блин, она часто плавает на такой глубине. Это она моя. Синий марлин, окей. Гигантский кальмар. Нифига себе. 1.20 м, нормально. Мантия размером с человека. Примерная длина всей особи. 10-12 метров. Слушай, я ошибся. 12 метров. Не 1.2 м, а 12 метров. Нормально. Может, у вас с УБС шумоподавление стоит? Надо глянуть. Давай глянем. Раз Дэймон настаивает, я посмотрю. Шумоподавление. Так, это в настройках микрофона, верно? В фильтрах. Фильтры здесь пустые, если что. Так, где тут еще есть настройки? Настройки моего микрофона. В ОБС ничего нет. Идем просто в аудионастройки. Тут ничего сверхъестественного. Все стандартное. Значит, еще потише. Ладно, без проблем. Так, я надеюсь, будет лучше. Этот бедный Дэймон там оглох. Я уже в ОБС сделал тише. Я и здесь сделаю тише. И все равно не хватает. Что за статистика? Дайте мне статистику. Unable to load data. Very good. Здесь вот я помню, как-то даже может заблудиться при желании. И честно, я говорю в полголоса. То есть я знаю, что могу громче говорить, и надо громче. Я не могу сейчас говорить громче.
Вау, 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 вау. Какие-то опасные рыбки ко мне приплыли. Вообще, если не включать свет, то они тебя и не видят, вроде бы. Ну что ж, настало время проверить это. Они просто игра орёт, ты там что-то бурчишь. Да мне лишь бы побурчать, ты знаешь. Сейчас лучше? Надеюсь, стало лучше. Главное, когда бегаешь от этих рыбок, надо держаться еще от источников света подальше. Вон они были сзади где-то. Сейчас покусаешь, и вообще места живого не оставят. А мы ведь почти куда-то добрались. Сохранение, ура, наконец-то. Вот что-то полезное. Аккуратно, торгать руку. Ага. Что здесь у нас? Не особо, конечно, но речь более-менее понятна. Ну давай, я совсем тогда звук уберу. Давай. Я не знаю, что теперь ты хоть слышать будешь из игры. Так лучше? Просто у меня в ОБС вот эта вот шкала, которая, когда говоришь и показывает детект микрофона, почти на максимум скачет. Я не знаю, почему ты меня не слушаешь. Игра бьет где-то на треть от этой полосы. Я поэтому и не парюсь, сижу. Думаю, что меня хорошо слышно. Что-то я здесь врубил, да? Этот робот сейчас, по идее, будет нас сопровождать. А, буферы даты. Ну, можно включить по приколу, послушать. Good. Ну и very good. This is Tao. Who is this? This is Ian Peterson of Theta calling. I got a team with me, and we're about half a kilometer from Tao. What? How did... You came in the climber? Listen, we're having a really hard time with this sector. Heavy turbulence is making it difficult to move forward, and the wildlife you got is absolutely rabid. The storm comes and goes. Instruments show the weather is relatively fair right now. You should move out as soon as possible. Stick to the lights. The critters should leave you alone. All right, you heard the man. We're moving out, people. Tao, keep the doors unlocked. We're coming in. Главное, держитесь к ближе к свету. Что-то не верится насчет шкалы. Как это не верится? Ты прикалываешься, что ли? Я что, тебя брать, что ли, буду? Дай мне. Я, конечно, могу тебе показать это прямо здесь, на стриме, но... Я не знаю, как это получше сделать. О, что-то заработало у нас здесь, very good. Не надо. Не, ну... Ты напросился? Так, сейчас. Как бы мне это сделать так, чтобы это было красиво? А это просто сделать, смотри. Чтобы без особых заморочек. Вот у меня есть окошко Стима. И я поверх него сейчас выдвину, по идее. Ну, нет, не получается. Надо по-другому сделать. Ошибка. Ошибка не ошибка. Так, ты должен видеть эту шкалу. Сейчас. Да, блин, не так. Не очень удобно. Вот, смотри, ты видишь, она почти на максимум бьет, когда я говорю. Видишь? Почти максимум. То есть дальше, если сделать ее еще больше, то, конечно же, она будет очень громкой. Но для шепота, когда я говорю шепотом, это очень громко. Лично, по-моему, как мне кажется. Так, где моя игра? Снова вернуться надо. Игра
То есть я сейчас не мог показать тебе звук игры, потому что в любом случае, когда... Да, я менял программу, потому что у этого OBS есть возможность автоподстройки параметров под скорость интернета, под параметры компьютера, под все подстраивается. Очень удобно. Нажал одну кнопку, и все прямо вот тютелька в тютельку подгоняется. Потому что у меня сейчас мобильный интернет, через мобильный, и он всегда нестабилен. Эта хрень прям подгоняется четко, красиво. Саймон спустился на дно бездны. Теперь ему нужно по дну океана добраться до станции Тау, где и должен находиться ковчег. Окей. Не, ну вообще в такой микрофон надо говорить прям практически в упор, чтобы был хорошо различим голос, чтобы было все слышно и стандартно. Что-то типа как когда пользуешься вот этими вот студийными микрофонами, почти в упор нам говорить, но при этом хотелось бы иметь хороший поп-фильтр, и так как он у меня сейчас на три ноги стоит на столе, мне приходится к нему наклоняться, чтобы вот так вот говорить. Хотелось бы сидеть вот как-то на расстоянии, чтобы мне было удобно, чтобы не гнуться. А для этого нужна вот эта гибкая рука, знаешь, как... Забываю, как называется, но ты понял, наверное, о чем я. Такая, с двумя изгибами. Она стоит денег. Хочется, конечно, хорошую взять, но денег на нее пока нет возможности выделить. Приходится вот, наклоняясь, стримить. Так, что у нас тут? Управление, статус. Возможно, получить данные. Ладно, управление. Обсерватория, станция, Тау. Давай, отведи меня на Тау, дружище. Погнали. Если я здесь пойду не в свете вот этого чувака, то меня, по-моему, тут это сожрет. Так, ну-ка давай не моргай, ладно? Просто езжай. Плыви. Этот Streamlabs очень удобен еще кроме вот этой фишки автоподстройки тем, что в нем много интеграции от самих Streamlabs'ов. Это чисто их собственный OBS. Он же бесплатный, по идее, OBS, и с открытым кодом. Они его просто доделали, как им удобно. Под свой ресурс, по сути. Если ты им активно пользуешься, то... Само собой, лучше пользоваться их OBS. Очень удобно. Не надо постоянно залазить на сайт, чтобы что-то сменить, поднастроить. Все это можно сделать прямо напрямую через OBS. Ё-моё! Эта хрень сожрала моего проводника. Зашибись. Куда мне теперь? Куда мне теперь? Куда мне теперь, блин? Куда я иду? Вот сюда занырнем. Хорошо. Ох, я надеюсь, она меня здесь не достанет. Хотя она такого червякообразного... выгляда внешности. О, какие здесь прикольные крабики, похожие на пауков. Вот что, мне кажется, она сюда очень даже просто сможет заплыть. Я иду к свету, никуда я не сворачиваю. Хотя, насколько я знаю, здесь можно что-то найти было, по идее. Вообще, мне, конечно, от такой херни, висящих постоянно на стенах вот здесь вот, этот приступ арахнофобии прям должен зашкаливать. Я сейчас прям шел, специально на них не смотрел. Кстати, а вот это? Долбанный стрёмный удильщик. Да-да-да, я иду за тобой. Я мог бы показать этого удильщика, но я, честно, я его больше всех на свете боюсь. Он такой сволочь стрёмный, что капец просто. Я не знаю, если подождать, может, он к нам подплывет прям в свет вот этого фонарика. Тогда, может, мы сможем увидеть его страшную рожь.
Там наполовину морда рыбы с зубами, наполовину лицо человека. Вот она, вот она, вот она. Да, ну нахер ты посмотри на эту рожу. Бежать! Только бежать. Что-то чувствую, сейчас меня сожрет нахер. Привет, Рож. Я надеюсь, я хоть правильно бегу. Слушай, она быстро плывет. Арахнофоб. Все люди арахнофобы. Без вариантов. В той или, той или иной степени многие боятся, очень многие боятся пауков. И я не исключение. Я не боюсь их до истерики, но они мне неприятны. Если на меня неожиданно залезет паук, я, конечно же, перепугаюсь. Не с визгами и криками, и орами я буду его сбрасывать. Но я смахну его настолько быстро, насколько это будет возможно. Просто рефлекторно. Как-то так. Если у тебя, я читал, если у тебя нет боязни пауков, то это что-то вроде ненормальности какой-то. Человек должен бояться пауков. У нас почему-то это врожденное. Откройте. Пожалуйста, откройте. А то мне как-то страшно. Там такая рыба за мной плывет сзади. Страшно. Смотрю, у них здесь открыто. Тук-тук. Есть кто? При таких сильных загрузках очень часто пролагивает. Мы добрались до Тау. Never been happier to be inside. Это точно. Давай найдем ковчег. Я не против. Так, какого хрена тут случилось? Это глубоководный костюм, и он весь в структурном геле. И он куда-то смотался. Статус костюма. Сигнал потерян, сигнал потерян. Работает Тау. Один костюм работает в рабочем состоянии прямо здесь, на Тау. Very good. Журнал доступа. Какой там работает? Третий ЭК-3. Так, АК-3, Д и Сида. Это его костюм. Отслеживание. Ну да. Наверное, вот. Как-то, да. Я не знаю, я не могу здесь сориентироваться. Ладно. Значит, мы можем повстречать господина Д и Сиду. Прямо здесь. Какой шлюз? Какое давление? Вы прикалываетесь? Кто-то входит? Но я хочу открыть шлюз. Можно я открою шлюз? Кажется, у меня геймпад уже разряжается маленько. Воу! Какое прекрасное звездное небо.
И все залито структурным гелием. Very good. Компьютер, ну-ка. Довольно большая станция, кстати говоря. Блин, я такую хрень уже находил, она была чуть побольше. А ты разве, Дэймон, не боишься пауков? О, терминал Киви. Ну-ка сейчас баблишко закинуть. На счет, да? Ладно, деваться нам некуда. Надо открывать шлюз. Какие? Ну, тоже, конечно, маленького какого-то бегающего, не поймешь, что это паук даже. И, конечно, бояться не... Как-то, ну, не знаю, даже мысль не придется. А если это здоровая мохнатая хрень, которая быстро ползет и пытается на тебя забраться, как-то жутковаться становится. Ты хочешь туда идти, Дэймон? Я, честно, не очень хочу. Ничего себе! Какого хрена? Здоровых я особо не видал. Противно. Это наш Эсида, видимо. Тот самый в третьем костюмчике. Молодец такой. Надо как-то мимо него шмыгнуть. Он так и будет здесь ходить туда-сюда? Мне так не нравится. Что, да, он так туда-сюда и ходит, зашибись. Знал я одного Исину. Кто это? Куда-то ушел. Так он вроде свалил. Значит, нам пора валить. Пока он нас не запалил. По-тихому, по-тихому будем отсюда улепетывать. Вообще, по идее, тут можно посчитать много всякой полезной информации и так далее. Но, что я могу сказать, Дэймон? Это так. Как это сказать, знаешь, ну... Если совсем приперло. За ним направо. О, он пришел. Меня тут нет. Меня тут нет. Вот ты меня не видишь. Я тебя не вижу, ты меня не видишь. Нет, он мне сейчас вообще даст. Ну привет, красавчик. Смотри-ка. Так, у нас есть, насколько я знаю, второй шанс. Пока этот ублюдок где-то там лазит, я попробую подлечиться и будем валить. Исида, аниме, в общем, какой красавец, он просто милашка. С выражительными тентаклями или чем там он? Двери его особо не задерживают.
Ну, это шанс. Реально шанс его тормознуть. Насколько я понял, его раздражает звук. Не знаю, насколько он хорошо видит в темноте. Но раз можно выключить свет, я, пожалуй, его буду выключать. Да ну тебя нахуй. Дверь еще не открылась. Черт, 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 бежать. Run, Forest, run. Так, где? Теперь мне интересно, в какую дверь он пойдет. По звукам, по идее, он где-то там. Вообще, я сам не знаю. Это когда-то было человеком, и теперь это не человек. Искусственный интеллект этой базы мутировал, как я понял, и пытается спасать людей, когда они умирают. Этот человек, как я понял, умер, а оно попыталось его воскресить. Воскресил его в таком виде. Вообще, игра, вот эта Сома игра, она очень глубокая по... Вообще, сама по себе. По сюжету и всему остальному. По своему миру. И игра, то есть, сама себя не раскрывает. В нее нужно реально самому вникать. Читать все записи, слушать все вот эти вот логи. Составлять хронологию событий, и тогда ты будешь по-настоящему понимать, что здесь происходит. Но происходит здесь реально полная жесть. Так, шлюз открылся. Так, его там вроде не видать. Ну, будем по-тихому отсюда валить. Мне же это удастся, да? Правда мне удастся отсюда свалить? Он нас не поймает. Я очень надеюсь, что он не умеет лазить по лестнице. О, я очень на это надеюсь. Что происходит? То есть, по идее, станция вот так вот не должна выглядеть. Вот это из стен не должно торчать. Это структурный гель, который запитал... всю облился на все станции, и искусственный интеллект все это как-то вот наращивает. Структурный гель — это какая-то особая материя, или то есть просто гель, который связует какие-то там элементы, специальная разработка, как я понял. Вот и все, обратной дороги нет. Мы пришли на Тау Living Quarters. Открыто. Жилые комнаты. Вот здесь можно будет неплохо прошвырнуться и осмотреться. И понять, что здесь происходит на самом деле. Читать все записи, все это смотреть, все это вот можно повертеть в руках. Съестные припасы. Вообще, по самой игре, если ты не в курсе, Дэймон. Здесь ничего нет. Ладно. Короче, наступил полный апокалипсис. И вот на подводной станции осталась кучка людей, которые пытались выжить. Искусственный интеллект им в этом очень способствовал, как ты видишь. Понавырастало всякого дерьма. Всюду и повсюду. Вау, какая хорошая кладовая. Тут ничего вроде не должно быть интересного. Пена для бритья, зубная паста, запасы. Стиральные порошки, тампоны для дам, коробочки, акс-эффект какой-нибудь. Все как у людей. Йохан Росс, только хоррор. Похоже на System Shock. Да, конечно, нельзя не заметить этого. Многие сравнивают игру. Многие сравнивают эту игру с System Shock'ом, только таким с уклоном в хоррор. System Shock
Хотя System Shock, кстати, Дэймон тоже, по идее, хоррор. Вау, привет. Странное создание. Видишь, что оно сделало с человеком? Какую-то непонятную дичь. Когда-то это был человек. Теперь это что-то совсем нечеловеческое. Я укрою себя, ладно, дружище. Подушечки вот так вот. Да подушку дай сюда. Этого полностью окуклило, одна рука торчит. Хотя нет, вот вторая рука еще торчит. Вот так вот долго тут вообще находиться невозможно. Вот эта колбасня реально начинает напрягать. Так, здесь у нас что? Игра, кстати, эта игра не классический хоррор, если что. Она больше пугает, когда ты вникаешь в само событие этой игры. И все, что здесь происходит. Can't we do anything for him? No. We're out of sedatives. If we had a gun, this would be the time to pull it out. Did not expect it to end like this. Should have jumped the climber back to Omicron. Without the Ark? Forget about the Ark. No, you don't get to say that. It's the only thing left of value. You know that. Yeah. Promise you won't leave it behind. Well, I'll be dead one day. Then what? Well, better keep it safe until then. Don't want the WoW to take it, swallow it whole. I'm sorry, Catherine. It's okay, Ian. Just let it out. Let it all out. Так, это как Йен Педерсон. Заметьте, он говорит, простите, Кэтрин. Это надо запомнить. Вот такие вот моменты, если все прослеживать и запоминать, реально потом понимаешь всю картину происходящего здесь. Как людям было здесь тяжело, как они сходили потихоньку с ума. Кто-то креп, кто-то реально съезжал с катушек капитально, кто-то пытался что-то предпринять. Это страшно. Реально страшная игра в плане даже не хоррора, а просто ужас. Какого-то вот безумие, я не знаю. Ну, что случилось с человеком, да? А это Ивашкин. Русский ученый местный. Лёшка. Это, по-моему, Кэтрин, или нет? Похоже, по крайней мере. Кто это? What the fuck did we do? Hey, try not to think about it. My whole life, I've been a good man. We messed up, Sarah. There. Should have launched. Taken the chance. There's time. Ivashkin says we could try again when things calm down. You gotta do it, you know. You got to. Хил отъехал, ясно. Сейчас со мной, я не знаю, по-моему, один из сотрудников, который тоже мутировал, вот он пытается со мной связаться через что-то, или каким-то образом. Хи. Понравилось, да? Знаю, понравилось.
Так, а как же мне попасть, я не помню, в комнату Росса? Там тоже интересно. Оно поглотит все. Идем, Саймон. Да погоди ты. Идем, идем. Подожди, это что за комната? Диспатч. Ага, вот это интересная комнатка. Да, это то, что нам нужно, по-моему. Отсюда мы сможем открыть комнату Росс. Что пишут? После столкновения. 12 января. Небольшие структурные повреждения, не работает радио. 17 января. Связь восстановлена. На микроне. Астроном Патаси 2. Все живы. Скорее всего, какая-нибудь нейросеть. Ну, что-то наподобие. То есть вот эта хрень, вот, это все, вот, по сути, полуэлектронно, полуживое наросло здесь. И с людьми происходило то же самое. Они полуэлектрофицировались, полукибернетизировались за счет этого разрастающего, мутированного искусственного интеллекта на базе. Дичь полная. Уже ужас. Передача Эпсилон, Тета, Лямбда, это вот... В начале игры мы тоже могли вот через эту хрень с кем-то связываться. Вызов. Можно попробовать кого-нибудь вызвать. Может, кто-нибудь услышит. Ну, конечно, да, фантастика. Мы находимся не в далеком будущем. Там начало. Тут, короче, если всю игру играешь, она очень интересна. А так вот кусками урывками она очень непонятно получается. Так, подожди. Это бесполезно звонить, потому что нам вряд ли кто-то ответит. Хотя по приколу можно было перебрать каждый сигнал, типа, вдруг кто-нибудь ответит. Потому что, когда я звонил через такую хрень на другие станции в самом начале игры, где-то кто-то поднял трубку, что-то промямлил и бросил ее. Это было криповенько. Дельта. На микрон позвоним. Нет. С этой Фи мы уже... Мы, по-моему, спустились. Мы сейчас на Тау, мы пришли с Фи. Ну давай, раз мы начали уже звонякать, давай уже Омегу отзвоним, Лиссабон и Кадиш. Ага, так и Кадиш остался. Ну и ладно. Журналы связи, дверные замки, вот, дверной замок, надо открыть. Так, лазаретно можно будет открыть, и комната, каюта Росс Йохан. Ага. Пароль-то у меня нет. Где мне пароль взять? Статус Фи, тоннели доступа, Фи-центр, Омега. Это Омега, это, короче, космическая пушка Омега. Ну, даже написано, гибкий ствол, 7 километров, 290 метров. Максимальный груз 10 тонн. Фишка такая, мы сейчас пытаемся найти этот ковчег. Это компьютер, симулирующий какую-то часть мира. И туда мы будем загружать образы сознания людей. И они там будут жить в нем. И этот... Ковчег будет запущен с помощью этой пушки в космос, на орбиту куда-то там. Типа, потому что Земля уничтожена, здесь делать нечего. И вот это вот остатки человечества в виде вот этих образов будет путешествовать в космосе. Такая идея. Так, а я открыть это могу? О, лазарет я открыл. Спасибо, Росс. Он решил сам ее открыть. Пойдем-ка полазим по его апартаментс. Ну вот он всю эту хрень изучал, он очень плотно занимался ядром станции, ядром вот этого НИУ, которое потом мутировало и съехало с катушек. Он зарисовки сделал, как развивалась сеть вот через помощью вот этого структурного геля. Вот ядро в начальном состоянии, как выглядело. То есть обычная какая-то сфера, да, и вот какие-то у него там расплывы пошли.
и со временем оно деформировалось, пучило его постоянно, и вот оно вот разрасталось в какую-то непонятную хрень, и вот во что оно превратилось в итоге. Дичь, ужас, бардак. Все пошло к черту на рога. Какие-то диаграммы, планшетик. Ну-ка, что у нас тут в планшете есть? Дневник Росса. Сегодня я надеялся уже быть на Микроне. Приказ об эвакуации, пришедший с Теты, был как нельзя кстати. Я уже давно искал повод уйти с Альфы и бросить Ниу. Но как только штамм прекратился, на нас напали монстры, измененные Ниу. Мы попали в засаду и вынуждены были вернуться в Тау. Выжили только Глассер, Циолковский, Куцци и я. Оклер в лазарете. Прогноз неутешительный. Куцци сходила в разведку посмотреть, есть ли на наблюдательном посту хоть что-то съестное. Выходить наружу практически самоубийство. Все равно, что ураган за сигаретами выйти. Она вернулась и принесла с собой горстку крошек. Мы все знали, что там пусто. Думаю, ей просто нужна была возможность умереть, но так, чтобы не пришлось накладывать на себя руки. Короче, как обычно, ко всем причастны какие-то пришельцы. Вот тоже, я тоже так думал, Дэймон, но нет, пришельцев тут и в помине нет. Вообще, НИУ — это созданный людьми искусственный интеллект. Структурный гель — это хрень, которая позволяет этому искусственному интеллекту связываться через все, как ты сказал, как нейросеть. Сообразуется нейросеть такая очень живая, он связывается со всеми станциями и можно интеллектуально ей управлять, всеми станциями регулирует все. Но из-за какого-то сбоя там что-то пошло все к черту на рога. Я тоже думал сначала пришельцы, вся херня. Нет, их тут вообще нет. Но если что, на Землю упала комета и весь мир был уничтожен. Только вот здесь вот на дне океана станция уцелела. Так, пришли люди с плато, группа инженеров Стеты. Они сказали нам, что хотят запустить из космической пушки Омега какой-то ковчег, искусственный мир, в котором будут образы разумов людей из Патоса 2. Не странное, но интересное. Мы все согласились пройти сканирование, чтобы принять участие в этой загробной жизни. Вот то, о чем я тебе говорил. Часть инженеров вернулась с ФИ. Похоже, что запуск ковчега откладывается. Они все были в очень дурном настроении. Получить от них прямые ответы было непросто. Удалось узнать... Только самое главное, все они хотели остаться на Тау, чтобы закончить работу над ковчегом, но подъемник был уже назначен на следующий день. Кому-то нужно было пойти поймать подъемник, чтобы оповестить. Кому-то нужно было поймать подъемник, чтобы оповестить Омикрона о произошедшем. Мы с Глассером вызвались сделать это. Наконец-то я смогу рассказать Даль и Сарангу о критической ситуации на станции Альфа. И вот они не дошли. Равновесие, столкновение, рост, террариум, завершение. The pattern has stopped evolving. The WoW has managed to find balance. Если что, из этих записей можно увидеть основу всего полного трэша, случившегося здесь в игре. Если сможете почитать. Читать я сам это не буду, потому что он читает, я читаю, будет каша. SSE Volchek to turn off all external control systems. Making the WoW our de facto caretaker. So far, it's exceeding expectations. Since the comet crashed a few days ago, January 12th, the WoW has dropped to a low energy state. It hasn't abandoned its duties. It's keeping climate and life support going. But it's been simplifying the pattern, redefining its protocol. The WoW has started to grow physically. It's not just the core chamber. All around Pathos 2, structure gel is bursting through the pipes and bleeding through walls. I don't know what WoW could possibly stand to gain from this, but I assume it is intentional. The heart of WoW has claimed such a large part of the core chamber that there can no longer be any question to its heightened awareness. Not only does its expansion suggest an unexpected understanding of space, but also its own physical manifestation within the world. The WoW is reaching out to every machine, every life form, to manipulate, to control. It's trying to help save its creators from all this, just like the protocol demands. But really, what is good enough?
Where is the line drawn for what is human and what is not? Would walking corpses do? Would a group of machines thinking they're human be acceptable? We can't trust a machine to know, to understand what it means to be. We have to terminate the WOW project. It can be done. I just need to get some help from Omicron. Ну вот примерно такой трэш здесь происходит. Ладно, надо отсюда уже потихоньку вываливать. Так, я открыл лазарет вроде бы, да? Теперь мы можем в него подняться. Итак, Дэймон, хочу представить твоему вниманию последний человек на Земле. Nice suit. Used to have one just like it. Are you human? Sarah Lindwall. Payload technician at your service. A rare sight, am I right? I'd say so. You're the first normal living human I've seen. There's not many left down here. Most of them are up on the plateau. You mean at Omicron? Yeah. There's no one alive at Omicron. You've been there? I've been all over. The power plant at Upsilon. The ruins of Lambda. The abandoned Delta, Theta. You've been to Theta? There's not a lot left of Pathos 2. And I'm the only living person you've met. You mean I'm the last living human on the planet? I'm sorry. Who are you again? Simon Jarrett. Stationed out? Nowhere. I used to work in a bookshop in Toronto. Long story. Then what the hell are you doing here? I'm trying to find the Ark. Why would you? How do you know about that? I've heard it's the last hope for mankind. Damn right it is. Now what do you want with it? Take it to the Gunify. Launch it into space. That was the plan, all right. I've been guarding it ever since we brought it back to Tau. I just couldn't bring myself to let go. Tell you the truth, I don't have the strength to argue. And I certainly don't have the time to wait for the next sentient thing shuffling through here. Go ahead. Take it. Thank you. Can I get you anything? Do anything for you? You could kill me. Good one. I'm glad you came by. Good to get this over with. I still can't believe I'm the last one. It's crazy. Да, уж тяжело это представлять. Понимать, что ты последний человек на планете. If I knew you'd come, I would clean this place up. Ну да, прибралась бы тут, конечно. Однако, а он тогда кто? Он парень из Торонто, из книжного магазина, из 2015 года. И что в игре... Какие года? Сейчас я документ хоть-нибудь найду. Я уже забыл, какой здесь год. По-моему, 2000 какой-то там, сотый что ли, 2103 год. Он после аварии ходил на какой-то новый технологический прорыв, типа медицинский, сканирование мозга и так далее, записывают образ своего мозга и на нем тренируются и пытаются найти способ лечения. После аварии у него повредился мозг, и он умирал у него. И таким образом пытались найти лечение именно только, ну, только для него. То есть, таким образом, они могли пробовать лекарства и всякие методы лечения не на живом человеке, а на симуляции мозга.
К сожалению, ничего не вышло, и парень умер. А симуляция осталась. Но никто не знал, что симуляция реально чувствует и понимает себя как настоящий человек. Эта симуляция была шаблоном для дальнейших разработок в этом направлении. И вот в будущем, что делали? Глубоководные машины и роботы, вот, которыми люди могли управлять, соединялись с их сознанием через специальное оборудование, которое было разработано на основе того сканера мозга. Вот. И также другие программы для всех компьютеров разрабатывались на основе того компьютера. Старого, из 15-го года, на котором сканировали этого парня. Вот. И этого человека, точнее, его образ, его разума, загрузили в машину, в робота, точнее, в башку робота, которая вставлена была в отрубленное тело человека. Я не знаю, это тяжело объяснить по ходу игры, когда это видишь, понимаешь, это круто. Короче, была девушка, она была мертва, ей отрубили башку, ну, после смерти. И на ее место ставили роботизированную башку такую от подводного робота. И туда был загружен образ нашего персонажа. И он реально думает, что... Поначалу думал, что человек и все такое. Короче, теперь он робот. Ну, что-то типа того. Робот, у которого человеческое тело. Вместо башки... Блин, тут зеркало есть? Я бы показал тебе, что он из себя представляет. Нет, к сожалению, тут зеркала нет. Не знаю, посмотришь на Ютубе или мои записи пересмотри там, где он смотрится в зеркало. Мне кажется, на Ютубе проще найти. И там видно, как он выглядит. Это жуткое зрелище. По сути, он не живой человек. Только образ его сознания, загруженный в машину. Так что здесь интерком. Диспетчер, реактор. Выключен. Зал выключен, лазарет. Ничего вызывать я не буду, подожди. А здесь что? Дверные замки. Все открыто. Фотки. Жалко, не подписано, кто где. Ну, примерно, если хорошо вникая в игру, можно понять, где кто где из них здесь. Нарушенные испорченные данные восстановите. Ну давай восстановим, посмотрим, что здесь. Да, сознание человека. Притом это сознание реально. То есть как для него это выглядело? Именно для этого сознания, которое теперь здесь. Тот человек, который сидел в кресле там, в 15-м году и делал сканирование мозга, он отсканировал мозг, сняли этот шлем, он такой: хорошо, посмотрим, что будет дальше. Проходил там медицинское обследование, и в итоге ничего не вышло, он просто умер. Он прожил свою жизнь, и он умер. Сознание, которое записали, как видел это со своей стороны? Он был человеком, потом неожиданно оказывается здесь, на станции. Он ничего не понимает, как он был в 15-м году, оказался здесь неожиданно, где-то хрен знает где. Потом выясняет, что он на дне океана, что сейчас 2100 какой-то хрен год, мир уничтожен, он ничего не понимает. То есть это сознание, копия думает, она с того момента, как отсканировали, она попадает сюда, и для нее все продолжается. Это очень странно. Ну тут, короче, вот в основном все записи это для большего погружения в мир игры. О, Зихири пришла. Привет, Зихири. Дела хорошо, вот мы Сому допроходим уже. You serious about me killing you? No, I'd love to hang around here until I dry up to the size of a raisin. Simon, this fucking sucks. Там еще советую посмотреть момент из игры, там, где он делает сканирование своего полного тела, и там видно, как это выглядит на самом деле. Да, там немножко не очень понятно. В который раз уже? Ну, второй. На стриме я прохожу ее второй раз. Передам привет обязательно. Ну, у тебя как дела? Ты к нам надолго или нет? Shouldn't we be doing something to keep you alive? Why? You're the last human. I just find it disrespectful to our entire history not to fight this. Sure, we have the Ark, but you're the real deal. Thanks.
That's probably the best compliment I've ever got. But the truth is that the Ark is all we have. We'll have to accept second best, you know? Мне, честно, я понимаю, о чем она говорит, и убивать ее совершенно не хочется. Но с другой стороны, вот я сейчас возьму эту хрень и сваливаю сюда, да? Это как-то совсем не по-человечески. Бросим, чтобы она здесь умирала постепенно. Сама она себя отключить не может, ну так это. Снизу, видимо, вызывать надо. Ну ладненько. Давай попрощаемся с последним человеком на земле. Саймон, I want to die. Sarah. Just think about it. Would you stay with me, please? It won't be long now. Just please just stay. What a crazy thing this was. Life. At least I won't have to turn 30. Hooray! Wish I could have died at home with my friends. You ever been to Greenland? It's very beautiful. Well, at least when you get out of the city. Nanoq is busy, and yes, there's like 12 million people trying to get around, but it's a great place. Or rather, it was a great place before the comet ended it all. You know what? I prefer it this way. I liked Paphos. Liked my colleagues, Ian, Nick, Jasper, even Catherine. People thought she was weird because she was quiet, but she was cool. Simon, you still there? I'm here, Sarah. Don't let him die, okay? Send them out there, to the stars. Ух, грусть, печаль. Дела нормального, потом выяснилось, что я теперь аллергирую на котиков. Как так-то? Котики же прекрасные. С чего бы вдруг дихирия? Сегодня мой стрим, так что уйду через какое-то время. Ну вот так всегда. Стоило дихире начать стримить, как она совсем нас забросила. Бе-бе-бе, сплошные обиды. Ладно. Black box is inactive. Probably found a way to switch it off. Ну ладно, пойдем отправим ковчег. В этот долбанный космос и спасем человечество. Так, где тут вызывалка для лифта? Ладно, тебе не ругайся. Я буду ругаться. Я вредный. Бу-бу-бу. Ой-ой-ой. Dive room. Нам сюда. No way I can climb a ladder while carrying the arc like this. Да, ты прав. Я с ним не спущусь. Это были кнопки, да? Ладно. Стрёмно еще вредина. Ну, да, я такой вредный. Куда мне от этого не деться? О, а вот и все.
Воу-воу-воу, полегче. Так, здесь что у нас? Прекрасно. Замечательно. Очень хорошо. Тут никого нет. Ну, значит, можно отсюда валить. По-моему, что-то работает не так хорошо. Откройте дверь, пожалуйста. Ошибка. Я понял, что ошибка. Заработало. Нам повезло, да? Ставь. Сейчас мы будем его транспортировать. Здесь главное запомнить, где эти трубы находятся, потому что я, когда здесь начался трэш первый раз, я запутался, я вообще не понял, что здесь надо делать. Так, ожидание груза, прикрепить. Давай прикрепим его. Что за опции? Нет опции. 20 килограмм весит. Слушай, нормальная штука такая. Погнали. Наше отопление вчера отключили. Дома холодрыги. А сколько у вас сейчас там градусов? На улице, дома, где там? Я люблю холод, к примеру. Мне нравится. Значит, на улице довольно-таки жарко. Тихо. Вода не идет, ничего не работает. Будем открывать самостоятельно. Вот так. Ну-ка, заполнить шлюз. Опа. И последний. Зашибись, поплыли. Вроде бы как горячую воду у нас не вырубают. Такое бывает? Ну, отлично. А я вот жду. Жду, когда нам отключат. Потому что... Такие у них правила. На улице 12 дома, не знаю. Ну да, как-то прохладненько. По мне так идеальная температура. У меня комп, когда включен, к примеру, когда я за ним сижу, он у меня неплохо как обогреватель работает. Какую-нибудь требовательную игрушку запустил, и все. Можно не париться о температуре. Ладно, пускай он едет, а нам нужно за ним просто следовать. Он там едет вообще, нет? Да вроде движется. Все, по идее, мы сейчас идем то ли к ядру, то ли к пушке, либо и туда одновременно, я не помню. Не всех отключают, только часть города. Ну, слава тебе, Господи. Я терпеть не могу летнее отключение воды, прям вот не выношу просто. На улице жара, ты потеешь постоянно, а мыться в ледяной воде вообще не кайф. Так, блин, приходится подогреваться, фигня. О, проехал, слушай, на форсаже. Кого-то придавило. Я, конечно, послушал бы, но там ничего интересного. Что, я так понимаю, концовка уже близка. Очень близка, Дэймон. Чуть-чуть осталось. Только как здесь пробираться, я не помню. Давай послушаем, что он там говорит. Я говорю, в тазике с ковушками. Ага. The hell is wrong with this place? It's nothing to worry about. Just the warden flexing his muscles. The warden? You mean Wow? Well, down here he has many names. Warden, the Alpha. Like in Sight Alpha? I thought that was made up. Made up? Then someone should really fire Johann Ross. Tell him there's no reason to walk these tunnels no more. This section is gonna collapse. No. You should try spending some time in the Abyss, sweetheart. You know when shit's for real. Catherine, move up. Come with me. Okay. Hey, wait for me. Careful with the arc. Take it easy. It's not going to...
a moment, I thought it was going to collapse. Так в итоге и оказалось. Боялся, что обрушится, и все на него посыпалось в итоге. Я не помню, где... Вот этот вот Росс, вот этот, он нам помогает. Жуткая хрень, но он нам помогает. Как я понимаю. Я еще ни разу не проходил эту игру, на 100% вникнув в ее сюжет. Даже читая отдельным текстом, все вот это прохождение, но все равно вечно что-то допускаешь. И вообще изначально игра не должна была быть про это. Про подводный мир, там что-то другое, более психоделическое, психологическое, что-то такое должно было быть. А в итоге они вышли в научную фантастику. С небольшой примесью вот таких вот шокирующих фактов и... как это? Ну, тоже как психика, психология тут присутствует, но очень в малом масштабе. Так, нам сейчас здесь полазить придется хорошенько. Я не помню, куда мы двигаться на самом деле. Здесь я пройду? Да, должен пройти. Так, а здесь-то что? Тут у нас ничего. Добрались до очередной станции, но она полностью прямо там бросла. Это то место, где находится НИУ ядро. Где занимались разработками. Здесь никаких монстров не должно быть. Должны пройти спокойно. Здесь можно просто оглядываться, ходить, осматривать все. Опа. Отлично. Главное, смотри, все затоплено и как работает. На самом деле оно все в итоге вырубилось, но из-за того, что НИУ залило здесь все своим структурным гелем, оно... хоть как-то доработает в итоге. Так, пройти, вот здесь, да? Да, мы очень близко. Just tell me what you want. I need you to stop the WoW. What? How? The enslaved protein is sloshing around your suit. It's the noose from which the WoW will hang itself. What are you talking about? As soon as I came to it on the crumb, I tried to tell them to make the toxin that would make the WoW wither. But they didn't understand. They put it inside the cabinet. It was so infuriating. They needed to take it to Alpha, the fountainhead of the misery we created. And the girl, she figured it out. She was going to take care of it, but the WoW shrieked. They all died. Yourself into a venomous snake. You're saying this toxin inside of me can kill the WoW altogether? You are the snake, Simon. Now strike at the heart. Примерно так. What the hell is that? The heart. It controls all the structure gel on Pathos 2. All you need to do is poison the imprint. And the heart will unwillingly spread it across Pathos 2, killing it. Помнишь дыма? Светящаяся сфера, вот она превратилась. Push your arm into the heart. Come on, do it. Come on, do it. Ну ладно, погнали. Это нужно сделать. Иначе безумие, кажется, беспокоит бы длиться вечность. Ah!
так люблю остаться без руки. Прекрасно. Please, I did what you wanted. Get good, son. But you can't leave. The only way to make sure the WoW stays dead is to destroy the only one who's immune to the new pattern. Don't worry. I'll make it quick. Oh, God! Прощай, Рос. Прощай, Рос. А я валю отсюда нахер. Валим. Беги. Ай, твои беги. А тут альтернативная концовка есть? Нет, к сожалению, здесь альтернативных концовок нет. Здесь можно сделать какой-нибудь выбор, но концовка всегда будет одна и та же. Я тоже немножко расстроился, когда выбора нам не дали. Но что имеем, то имеем. Да, себе, это хрень была прям за нами сзади. И теперь главное не останавливаться. Главное не останавливаться. Иначе она нас сожрет, чертов. Будет жевать и жевать нас. Пожалуйста, подлечусь маленько. Время можно лечить. Иди, я ждал того же самого, первый раз проходя игру. Засунул руку в центр Нилу. Но она нам отхерачила руку прекрасно. Могу точно сказать, что эта рыбина меня разок точно цапнет. Я не помню, как от нее можно увернуться. Посерьезнее. Так, раз увернулись, отлично. Пошла вон. Смотри на нее. И куда-то сюда вроде. Отвали. Опаньки, поймала. Все, что у нас крепкий костюм. Вставай, Саймон, давай. Вставай. Вставай, пока она отвалила от нас. Ну все, я теперь ранен, теперь она будет меня только так колбасить. Ну вроде она нас никогда не могла добить. Отвали. Воу, плыви по своим делам. Вот когда начинает прицеливаться, нападать на нас, играет неприятная музыка. Не дадим ей шанс. Ага, отлично. Мы почти добрались. Большая пиявка-пипетка какая-то. Тебя нахер. Я валю отсюда. В смысле? Напасть она решила. Пошла вон, я раскрываю шлюз и валю отсюда. Счастливо оставаться. Ох. Откройте, пожалуйста. Неприятно. При первом прохождении я вообще не рассмотрел. Я вообще не понимал, что там нагоняется какая-то креветка переросток или что это. Только вот сейчас третье прохождение, но второе на стриме. Когда я отдельно просто сам проходил игру, я тогда и рассмотрел, блин, как она противная. Могли бы, честно, сделать и пострашнее. Все-таки это Fictional Games. А ковчег по монорельсу сюда укатил. Chris, what the hell happened to your arm?
It's complicated. I just need to know one thing. I'll have both my arms in the Ark, right? Yes, of course. Are you okay, though? Can you do stuff? Yeah. Let's just get this over with. Did you find the Ark? I did, but I kind of lost it on my way here on an automated tram thing headed to Phi. So it should be around somewhere. That's great. Let's go get it. Хорошо, пойдем сходим к ним. Right. Все работает отлично. Есть что, можно почитать всякое разное, дополнить свои впечатления, свои знания по игре и восполнить какие-то пробелы в истории. Честно, я этого делать не хочу. Not really. For some reason they didn't go through with the launch, so they took the Ark back to Tau. I hope everything's okay with the space gun. Yeah. I doubt I'll be able to repair one of those. Так, а куда мне идти-то надо? Здесь что? А это кто? Это девушка? Кэтрин. Первая, с кем мы нормально смогли связаться в этой игре. This feels like the longest day of my life. Has it just been one day? I have no idea. Our time together is a confusing patchwork of moments to me. What time is it then? What day? It's May 11th, 2104, 3:30 a.m. But I don't remember when we started. Короче, она занималась вот этой вот технологией, настраивала все здесь вот для управления роботами. И занималась проектом Ковчег и делала записи образов людей. И это ее образ. По игре в данный момент. You know, I woke up in my bed today. It just happens to have happened 100 years ago. Sounds like a riddle. It does. I woke up in my bed today, 100 years ago. Who am I? Who am I? Действительно, кто же ты такой? Так вот, она. По идее, к этому моменту игры мы не знаем, жива на самом деле или нет. Мы общаемся и. Только с ее образом, с ее записью, ее сознания. Ну, я скажу, на самом деле, она мертва. It's crazy to think where I am. Not only is this the future, it's in the middle of the sea. I know nothing of this time or what the world looks like. Not much to brag about now. Before the comet, I guess it was okay. Yeah. Better not oversell it. Might change my mind about the Ark. You're seriously not gonna tell me what happened to your arm? I had to make a quick stop at Site Alpha to help kill the WoW. What? How? Why? Stop it from torturing the memory of humanity. Okay, let's just get back to work. What will you do when you get into the Ark? What's the first thing? Make sure the Ark is safe, stabilize flight path, activate solar panels. Well, what's the first human thing you're gonna do? Oh. Watch the clouds roll by? Does that count? I'd say so. Теперь угадай, Дэймон, кто это лежит? Убитая гаечным ключом. Кажется ли ее лицо тебе знакомым? Это Кэтрин. Настоящий человек. Не образ. Are you suggesting we keep it down here? Doesn't that defeat the whole purpose? Eternity among the stars, remember? The people inside the Ark won't know the difference. We can just keep it down here, and we don't have to risk the Ark being shot through 5,000 meters of broken barrel, and then push through another 100,000 meters of a dust-filled atmosphere. Will the casing stand all that pressure? Well, the odds aren't great. Catherine, say something. I don't care what you think. I'm launching it. No need to be like that. Let's just hang on to it for a while and think about it. We can launch it later. No, that wasn't the deal. We needed to save them. To launch it. Out there, it's hope. Down here, it's a fucking terrarium waiting to die with the rest of us. Come on, Catherine. It's not asking much. Let's just think about it before we risk the only hope humanity has to survive this hell. No, we launch it today. This is my project, my Ark. It's bigger than that. Don't you get it? It's not for you to decide. We're talking about the fate of mankind. Get away from the Ark! I'm taking it.
No, you're not. I'm not gonna let you ruin this. Stop it! Guys, calm down! Get away from me! No! What the fuck did you do? It was an accident. Catherine, talk to me. Catherine. Педерсон, помнишь, который лежал в кровати? Catherine. И говорит, и в присмертных своих агонии он говорил, и типа, простите, Кэтрин, простите, Кэтрин. Ему говорит, все нормально, отпустите, все хорошо. Это он ее грохнул ключом. Did you say something? It's you. You had an accident. What are you... Oh. You mean Catherine. Don't worry, it's better this way. То есть, по сути, она, когда себя скопировала, с того самого момента ее сознание дальше ничего не знает о ее судьбе. Как и наш главный герой не знает о судьбе себя настоящего, там, в 2015 году. Что с ним было дальше, как он жил, как он понял, что лечение не пройдет успешно, ему придется умирать. Он всего этого не знает и не переживал всего. Он просто неожиданно оказался здесь, как и Кэтрин, неожиданно оказалась где-то в другом месте. How did she die? You got into a fight with your colleagues. They didn't want to risk launching the Ark. Thought it might not make it through. They killed me? I'm sure it was an accident. They were just trying to stop you from launching. Ладно, нам, по идее, надо найти какую-то батарейку, вроде бы как. How could they kill me? Catherine. I know I'm not an easy person to like. I just thought they trusted me. Come on, don't do this to yourself. Я реально запутался, что нужно делать. Так, там Кэтрин, там батарейка. А, слушай, нам походу... Did you have friends in Toronto, Simon? Real friends? There were some. Jesse, John, Kevin. I always wanted a friend. Like a real one. Someone you'd never hold back with. I'll be your friend. Oh, pity friendship? Now I feel even worse. Do you think the Ark will make it through the atmosphere and into space? It almost doesn't matter anymore. We just need to try. If we burn, we burn. If we're lucky, we just gave humanity a new chance, a whole new era. With the Ark on Earth, maybe we have a few decades of power to keep it running. In space, we have thousands of years. Still, one hell of a gamble, though. This was never about certainty. It's about hope. Люди всегда будут умными, это точно. Нервные, непонятные, вспыльчивые, не контролируешь себя, потом жалеющие о том, что наделали. Я не могу ее забрать? Ну и ладно. Не очень-то и хотелось. Я думал, мало ли это пригодится еще. Так, теперь мы ковчег должны отнести в пусковую установку и... пытаться все это дело заставить работать, запустить. Единственное, что концовка сама мне немного не нравится. Ну, посмотришь, Дэймон, сам поймешь, почему она может нравиться, почему она может не нравиться. Компьютер не работает, надо его запитать. Как я это делал, я не помню. Батарея вроде нужна, фиг ли я не мог ее достать. Типа потому, что у меня в руках была та хрень. Да, у меня была здоровая херня в руках. Я логично не мог ее поднять. Так, теперь ставим обратно сюда, да? И вся станция заново работает. Отлично. Ни хрена не отлично. Сюда. Хорошо. Я забыл, что здесь тоже есть гнездо. Да давай, лезь в твою мяу-дивизию.
Вот теперь все работает как положено. Is that it? I'm really not that familiar with guns of any size. Oh, here we go. All systems say go. Lock and load. Come back up and we'll head out to the gun. Крутая, большая, здоровая, мега-крутая, навороченная супер-ракета. Для запуска людишек с цифровой в космос. Так, мне не сюда. Наверное, неудобно. С огрызком руки подниматься по таким лестницам. Now what? Now we just need to get the shell into the gun and then kaboom. Aren't you forgetting something? How are you gonna get us on board the Ark? Don't we need to make another scan? Oh, don't you worry. You don't operate something like the Omega space gun with your bare hands. You mean it's a pilot seat? Like back at Omicron? Yes, and we can use it to transfer you to the Ark while operating the gun. Two birds and all that. Now, take the Omnitool and plug it in next to the seat and I'll guide you through the final steps. Которая будет запускать. Все это неимоверно крутая установка. Ты можешь туда даже сходить, да? Ну, по-моему, это ракета, которую мы будем запускать. Вот она выгналась из отсека. Мы будем ее куда-то сюда заряжать и отправлять. Так, нам нужно садиться за пульт управления. По сути, Дэймон, все, последние несколько минут игры. И концовочка. Oh, I'll never get used to that. Guess you won't have to. Not after this is over. Right. Have a seat. Comfortable? As good as it's gonna get. Okay, I'll activate the seat. You should be able to use the machines to load the bullet you assembled. How do you operate this thing? Don't know, I never tried this one. But pilot seats are notoriously easy to use, so it shouldn't be a problem. Так, если что, я не помню вообще, как этой хрень управлять. Это сам снаряд, надо забрать. Готово. Теперь помещаем его вот сюда вот. До этого надо его немножко развернуть вроде бы. Зум есть. Хорошо, что есть зум. Честно, я не помню, как ее повернуть. Я
сам разворачиваю ведь? Да, он ее разворачивает сам. Все, загружено. There we go. Okay, ready when you are. Just hit the button and we're off. But we need to transfer our minds to the Ark. We also need to make sure it launches at all, so I tied them to a single switch. Just push the button and we're off. Вывела она на все на одну кнопку. Хорошо. Запуск. Here we go. No turning back. Thank you, Simon. Don't mention it. It's an amazing thing you did. And I want you to know I appreciate it. Time. 20 seconds. What's the matter with the upload? Just give it a second. I thought you guys would have better bandwidth. Кэтрин загружена. 10 seconds. 9. 8. 7. 6. You gotta be kidding me! 5. 4. 3. Come on, load! 2. Yeah! Yes! Fuck yeah! We made it! Woo! I saw it. It finished loading just before it launched. Yeah, I saw. Then why are we still here? Simon, I can't keep telling you how it works. You won't listen. You know why we're here. You were copied onto the Ark. You just didn't carry over. You lost the coin toss. В этот момент сейчас хочу пояснить, чтобы не было путаниц и каких-то недопониманий. Все одно и то же. Если сознание было скопировано, то оно скопировано. То есть оригинал остается всегда здесь. Это не перемещение одного файла в другую папку, это скорее копирование одного файла в другую папку. То есть оригинал, с которого копируется, всегда остается на одном месте. Мы скопировали копию своего сознания в ковчег и запустили его в космос. Мы не перенесли себя туда. Это в будущем эта технология этого не позволяет. А Саймон думал, что Кэтрин скопирует, не скопирует, скорее перенесет свое сознание туда и его. Но хотя она в течение всей игры ему объясняла, что это невозможно, происходит только копирование, клонирование. Соответственно, мы остались здесь, а копия нашего сознания в ковчеге улетела в космос. We both did. Just like Simon at Omicron, just like the man who died in Toronto 100 years ago. No, this is bullshit. We came all this way. We launched the Ark. I know it sucks, but our copies are up there. Catherine and Simon are both safe on the Ark. Be happy for them. Are you crazy? We're gonna die down here with those fuckers living at large on a spaceship. They're not us. They're not us. I'm sorry you feel that way, Simon. I'm proud of what we did. We made sure that something of the hundreds of thousands of years of human history survived, that something lives on. No. Fuck this. Fuck. Fuck this. Fuck you. Fuck you, Catherine, you lied! And I believed in you, and I trusted you! You said we're getting on the fucking Ark! We are on the Ark, you idiot! I didn't lie! I can't be responsible for your goddamn ignorance! Fuck! Catherine? Please don't leave me alone. Catherine? Catherine? Почему все выключилось? Потому что в самом начале игры мы запустили реактор, который был специально затушен. У него оставалось всего несколько дней работы. И по сути, к концу игры, к этому моменту, он исчерпал свой ресурс. И мы остались на дне, в одиночестве, без электроэнергии, в куске мяса, в который был воткнут роботизированный мозг с сознанием парня из Торонто из 15-го года. Примерно такая концовка, мистер Дэймон.
титры, вся фигня. Нас стоит подождать. Как в любых хороших фильмах или играх, после титров что-то будет интересное. Саймон Джаред и Кэтрин Чон, voice cast. Саймон Джаред — это Джаред Зеус. Его озвучивал. Печально как-то, да вообще. Я тоже, когда первый раз проходил, прям, блин, прям вот, прям обида такая взяла. Хотя, по сути, нам всегда это все объясняли, и я при первом прохождении примерно понимал, что должно произойти, но все равно надеялся на лучшее. К сожалению, оно не случилось. Все то же самое долбанное копирование, как и в самом начале игры. Тот Саймон, с которого скопировали, и мы играли за его образ. И потом, сплошные копирования. Самый интересный ход разработчиков игры. Когда мы копировали уже с копии, копировали в другое тело сознание Саймона Джареда, мы играем за вторую копию. Мы не продолжаем сидеть в кресле, вот как здесь сейчас. Но в итоге, в конце игры нам дают понять, каково быть тем самым, кто остался здесь и кому суждено умереть. А кто-то другой, наша копия, будет жить дальше и дальше. Эта игра заставляет думать, реально думать о таких вещах. Становится даже жутко. And extra special thanks to our nearest and dearest for supporting us throughout. Тут реально есть над чем поразмыслить, особенно когда думаешь о этой технологии клонирования и копирования сознания. Ну давай, Дзихири, если ты не хочешь досматривать все до конца. И тебе хорошего вечера. Это тот самый Саймон, который думает, что все получилось, и его перенесли на ковчег. Тот самый образ, на котором мы ругались. Они сволочи, они это не мы. Ля-ля, тополя. Он думает, о, блин, получилось, нифига себе. Тот думает, что именно так. А тот, который был в кресле, расстроился и негодует. Куда же без нас? Нас всегда нужно. Мы в ковчеге, друзья мои. В ковчеге. Вот так оно все внутри выглядит. Типа, ну, я знаю, графически все это сделано немножко простенько. Возможно, специально, а возможно, движок разработчиков не позволяет сделать более реалистично. Но типа, здесь все по-настоящему, как на природе, можно дышать. И, ну, мы будем думать, что мы дышим, и так далее, и так далее, и так далее. Здесь можно пройти тест, который проходился в начале игры, но я этого делать не буду. Просто надо уже закругляться потихоньку. Эти долбанные собаки. Все портят. Им лишь бы все испортить. Catherine? Catherine! I can't believe we actually made it. Well, we did. I'm so relieved. It's okay, Simon. Everything's all right now.
Да. Хотя бы так. То есть какая-то часть человечества вот таким образом все-таки осталась жить. В виртуальном мире искусственные образы сознаний просто в космосе. Вот если реально каждый из вас возьмет и прям полностью погрузится в мир этой игры и пройдет ее от начала до конца практически без перерывов, да, это будет целый день, но я вас уверяю, вы получите массу впечатлений. Я бы посоветовал каждому игроку поиграть в нее. Эта игра очень недооцененная. Ну, на этом все. Это была Сома. Спасибо, ребят, что заходили. Был рад с вами поболтать. И надеюсь, вам понравилось. Спасибо, Дэймон. Спасибо, Захири. Заходите снова. А пока. Всем пока. Thank you.